Истоки чувашской цивилизации, Каранус-Сыбаги, Великая Китайская стена Гунда, Хуннузен и Беркумбекайна, Агуры, Агуры, болгары, сувары, хазары, чуваши. Парчелье бегалачно. Влияние Гунда. Чуваш Чельгинеганизм, китайский Чельгинень. Религиозные символы. Болгарские религиозные символы. Виды здесь. Здесь битва Пунну с разными племенами и с китайскими. Строительство Великой Китайской стены. Это, так скажем, смерть Тауманя. Моде убивает своего отца. Это тоже карта Пунской империи. Разные варианты. Вот так. И это антропология алтайцев. Антропология, она сходна с чувашской антропологией. Различные той эпохи археологические памятники. И мы еще хотели провести, чтобы из Чебоксар ездили наши в Барнаул или Горно-Алтайск экспедиции. И Олег Цыпленков постоянно сюда ездит. Вот недавно Олег Цыпленков, он возил студентов, патриотов из различных национальных движений сюда, из Чебоксар в Горно-Алтайск, Алтайскую республику. Да. Целую передачу он провел. А следующее у нас это получается, это история чувашского народа в иллюстрации, она состоит, наша история состоит из 5 частей. Первая – алтайский период, вот эта часть. Вот. Затем болгары и сувары переходят, или савиры переходят в Европу, 2-3 век нашей эры. Вот здесь эпоха Аттилы, как раз, эпоха Буарикс, вот, принятие частью христианства, болгарами и суварами как раз. Вот. Далее это рождение хана, будущего Кагана, или хана, говорю, Кагана, Кубрата. Вот. Это женитьба его на Евдокии христианской, принятие тоже христианства. Это карта Великой Болгарии, то есть нашего государства. И здесь наши проживали барсилы, утигуры, болгары, нагондоры, савиры, кутригуры, катраги. Все они переводятся с нашего чувашского современного языка. Барсилы – барс. Утигуры, утлан, на чуваш сейчас мы говорим, это конь или лошадь, то есть это переводится конники. Да. Болгары, полгар, также в чувашском языке. Оногундуры, это онна, вонна, то есть 10 на чувашском языке. Савиры, сувары, переводится водный человек. Вот. Ар – это человек, перевод с иранского слова. Кутригуры, вот смотрите, кутригуры, да? Кутригуры тоже переводится кут, это слово задняя часть человека, а ученые переводят ее западная часть, то есть получается западные болгары. И катраги переводятся катра, то есть это будущее, катрапаттер мы говорим. Вот, а вот эти все украшения, это найдено мальчиком, он провалился в могилу в 1912 году, один из мальчишек провалился. Вот. И это Перещепинский клад. А сама, так скажем, сожгли Кубрата, она вот в этом была 8 сантиметров. А дети, не зная прах, они выбросили, принесли домой. А мать отругала, как вы, говорит, церковное имущество своровали. Нельзя, верните. Пока они понесли вот эти перстень, Кагана Аргана, Кагана Кубрата, другая посуда, 60 килограммов золота было найдено, золото и серебра. Вот она, вот эта посуда. Вот. И они стали возвращать. Но взрослые-то увидели, взрослые деревенские, и они что? Пошли с этими детьми. Детьми пошли и фактически могилу разграбили. Хорошо, что жандармы тогда были, назывались, и потом выкупили. Нет, 40 километров это Перещепинский клад, это Малая Перещепино, от Харькова, Украина. Сейчас там памятник, на 100 миллионов собирают там долларов болгары всего мира и хотят построить там памятник, посвященный вот столетию, значит, как бы нахождения, что ли, или этой могилы. В мае нашли, в мае дети провалились в могилу. Потом следующий этап уже вы сами знаете, когда после смерти Катрага, Катраг ведет на город на Волгу, считается, Аспарух ведет на Дунай, и вот формируется новая система. Здесь болгарское государство, видите, болгарское царство. Потом на обломках Великой Болгарии создаются хазарский каганат, тоже говорили на том же болгаро-чувашском языке, что и мы ныне говорим.
Вот потом создается параллельно Волжская, Камская Болгария, и вот здесь внутри Хазарского каганата создается Савирское царство. А вот эти все это тамги, это 17 век, 17-18 век. Это нашел Василий Дмитриевич Дмитриев, профессор наш. Вот. И эти тамги, это основа руны, опирались на руны. Это савиры, поклоняются Тенгрихану. Тогда савиры, потом стали называть савиры, то есть сувары. Вот. Это, еще раз говорю, аспару, это кубрат, его перстни. Перстни, хочу отметить, они рунические, вот эти все рунические письмена. И они читаются прям их расшифровывали, хотя татарские авторы искажают, фальсифицируют историю, говорят, что это на греческом языке, но подавляющее большинство мировых рунологов, они считают, что это на болгаро-чувашскими рунами написано. И читаются патрики куврат, В. А здесь патрики, это патрики орган или орхан, вот так читаются. Вот. Еще здесь, так как это следующий этап, Суварское царство в составе Хазарского каганата, о чем я сказал, мы вынуждены были уйти оттуда в силу столетней войны. Вот здесь как раз разгром Савир арабами в 737 году. Вынуждены были покинуть Северный Кавказ, потому что сохранилась легенда, даже не легенда, в византийском источнике пишут, и зачем вы, женщины, рожали, и когда от ваших грудей, наполненных материнским молоком, отрывали ваших детей грудных и бросали на сидельцам псов. То есть дети не нужны были. И вот, исходя вот из этой ситуации, конечно, савиры вынуждены были уйти. И ушли на Волгу. Это следующий этап. Здесь Алк-Литвер, тоже Алк-Литвер принимает христианство. Вот это нюанс надо тоже знать. То есть и Каган Кубрат принимал в 19 году христианство, и в 682 году савиры тоже принимали христианство. Вот этот пласт надо все-таки чувашам всего мира знать. Не считать. Мы поклонялись Тенгрихану, мы придерживались зороастризма. Все это правильно. Нельзя это. Или тюркского имеется язычество. Вот так. Но на определенных этапах православия мы тоже принимаем. Следующее это Волжско-Камский этап. Вот Волжская Болгария, видите, да? Ибн Фадлан приезжает. Вот коронации болгарского хана или Кагана. Здесь болгар, это 10 век. А это вот то, что сейчас сохранилось. Это юба, болгарские юба, которые, в общем-то, имеют чувашизмы. Это практически 90%, 10% кыпчакизмы или татаризмы. То есть по этим юба мы можем доказать, и вот Олег Цыпленков, он когда изучает, ездит, да, он в эти юба снимает, вот в Ульяновской области, в других местах.